Всемирный день телевидения отметили журналисты Первого Мытищинского. Для творческой команды телеканала 21 ноября – двойной праздник. В этот день мы празднуем день рождения. В честь этого события мы решили порадовать наших зрителей и открыть новый телевизионный сезон. Одной из фишек стал проект «Вечер у камина». На интересный диалог мы приглашаем самых разных людей, от известных мытищинцев, писателей, художников до руководителей. Первая программа вышла в эфир уже сегодня в 20:30. В Мытищах проживают сотни интересных, уникальных и ярких людей. Талантливые. Это и писатели, актеры, художники, музыканты, ну и просто руководители, которые на самом деле являются мамами и папами, но мало кто об этом знает. И именно поэтому мы решили задумать такой небольшой проект, как «Вечер у камина», чтобы раскрывать наших героев, потому что в 1,5-2-минутном сюжете новостном не всегда получается раскрыть их как личности. А мы все-таки хотим, чтобы наши телезрители знали мытищинских героев в лицо, ведь каждый из них уникален по-своему, поэтому приглашаем наших телезрителей присоединиться к нам каждый день в 20:30. Включаем Первый Мытищинский и смотрим программу «Вечер у камина». Смотрите программу «Вечер у камина» каждый день, кроме четверга, начало в 20:30.